Добрый день, меня зовут Кремгит, и сегодня я хочу поделиться с вами тем методом телесно-ориентированной терапии, который когда-то круто изменил мою жизнь во всех отношениях. В эмоциональном, в телесном, в финансовом, во всех отношениях. Это пульсация. Когда-то я случайно попала на группу Каниши Дилон. Это гранд-мастер этого метода, это создатель этого метода. И я влюбилась в Анишу, в этот метод, в саму эту работу. Поэтому позже, когда я узнала, что Аниша также проводит обучающие тренинги, я поняла, что это мое. И сегодня, после многих лет работы, обучения, я чувствую благодарность за то, что я могу делиться этой работой с другими людьми. Когда мы сдерживаем наш гнев, когда мы глотаем наши слезы, когда мы глотаем наш страх, или же когда мы прячем свою сексуальность, все это запускает в теле огромный, мощный механизм блокировки, который Вильгельм Райх когда-то назвал мышечным панцирем. Что это за панцирь? Откуда он берется? Если кратко, то это все, буквально все случаи из нашего самого раннего детства, когда нас заставляли сдерживать себя, когда нас заставляли быть удобными обществу, удобными родителям, кому бы то ни было. Когда мы должны были душить свой э, страх, свою боль, свои слезы, только память об этом осталась не в нашей памяти, оно не в голове, оно осталось в самом нашем теле, в каждой мышце нашего тела. Именно этот панцирь, прочно сковывая наше тело, не позволяет нам чувствовать вкус жизни, не позволяет нам радоваться, не позволяет нам плакать от всей души, не позволяет нам чувствовать, быть здесь и сейчас. Можно сказать, что роль пульсации состоит в том, чтобы помочь человеку избавиться от хронических ран неправильного, нелюбящего воспитания и помочь каждому почувствовать, что означает быть человеком. Свободным и здоровым. Больше о пульсациях можно узнать на нашем сайте. До встречи на пульсациях.